такое видео. Как костер горит, дым полыхает. Короче, всем привет, это я на моем канале. Сегодня такое вот пополнение. Я на даче нахожусь. Сегодня снимаю 2 видео. Я одна, да. Вот такой бабушка. О, мама! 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 Что с костром? Вот я вам сейчас его так сделаю. Видите? Как близко я стою. Вот она идет. Сейчас загорится. Он так клево горел. В общем, сейчас с него остался такой дым. Сейчас оставим вам еще ближе. Все-таки на телефон в костер. 1, 2, 3! Он горит! Шучу. Я просто его закрыла так рукой. Ну, вообще-то я его не закрывала, я просто вырвала на зиму. Потом нарисовала только что. Вот такая вот ягодка еще растет на даче. Она очень далеко. Ну, точнее, не очень-то далеко. Потому что я подхожу, и он так быстро делает. Короче, это... у меня камера 4 этих всяких мегапикселей. Или 2. Короче, 2 мегапикселя. Я хочу себе 18 мегапикселей. Подожди, это нормально? Сейчас я его умею. Точнее, отойду подальше. Да блин, что ты не тупи? Ну да. Смотри, какой большой. Сейчас подойди поближе. Это я вот так вот с ним рядом стою. Смотри, где я! И где он? Кого? И вот такой, смотрите, какой дым от него. Это все дым, он уходит за мой забор. Сейчас я вам покажу одну вещь, которая называется хреносипед. Велосипед. И, в общем, короче, у меня будет такой конкурс, кто живет в Ангарске. Да, некоторые видеоблогеры больше всего, кто живет в Иркутске, там где-нибудь еще. Кто живет в Ангарске? Скажите мне. У меня есть подруга, да, вы ее видели, Кристина, я снимала с ней видео, в общем. Просто сейчас вам буду показывать дачу. В общем, она, короче, можно выиграть, короче, такой конкурс. Это мой кот! Вам видно моего кота? Это видео обязательно выложу. Он хочет идти гулять. У него обрезанный конкурс. Пойдемте познакомимся поближе с котом. Сначала мы открываем одну дверь. И закрываем вот эту дверь. Теперь мы открываем вот эту дверь. Закрываем вот ту дверь. И смотрим видео с котом. Ну-ка. Чё? Это моя черепаха скребет. Пипец. Давай мы покажем, как... Ума! Ты ёшкин кот, ты такой толстый стал. Вот это я, вот это Ума. В общем, сейчас мне его сложно держать одной рукой, потому что у меня еще есть черепаха. Так, отцепись. Отцепись. Он скажет, отвянь. Отвянь! Больно, Ума. Короче, это мой кот. Бачка! Он такой милый, да. Он милый, да. Он милый. Я с ним сейчас хочу поцеловаться. Он же такой клевый. Что я не снимаю видео? Но я так соскучилась по Уме. Да, я продемонстрирую свой прыжок. И бег на шифонер. В смысле, Ума, ты покажи что-нибудь такое красивое. О, давайте. Давай. Ума, я не слышу твою. Мяу! Где твой мяу? Короче, знаете, что он делает? Смотрите. Он урчит. Это так мило. Он урчит. Значит, его хвостик. Значит, я взяла его хвост. Ума, дай мне свой хвост. Я хочу с ним поиграть. Ума, я хочу с тобой поиграть. Скажи, пришла, блин. Надоело. Тошнотик. Тошнота. Сейчас я вам продемонстрирую один трюк, но он будет очень маленький. Поэтому я возьму кота и кину его на шифонер. Тихо.
Смотрите. Демонстрируй! Давайте подойдем к нему поближе. Вот он такой вот. Умный. Улыбнись! Я на него только через 2 года, походу. Держите. Пупсик. Ну покусай меня. Почему ты меня не любишь кусать? Умка. Они видели, когда он что сделал с моим лбом. Так ужасно. Что? Он не хочет сниматься? Ума, ты не хочешь быть на ютубе? Ты чё? Совсем уже, простарел. Короче, это мой кот. Если вам понравился этот милый пушочный зверек, то мы пойдем с вами смотреть костер. Всем пока! С вами была я, Вероника, и мой Ума, и моя черепаха Тортила. Ну, в общем, это только первая часть. Вторая часть будет через 5 минут, когда мы выйдем на улицу с Умой.